В эфире новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Здравствуйте. Соединенные Штаты поддерживают решение президента Украины Петра Порошенко возобновить силовую операцию на востоке страны, заявила представитель Госдепартамента Мари Харф. По ее словам, Украина придерживалась мирного плана, однако сепаратисты перемирия не соблюдали. Штаты считают, что украинские военные демонстрируют сдержанность при проведении силовой операции. По словам Харф, госсекретарь США Джон Керри поддержал инициативы Петра Порошенко по наведению порядка, а также по децентрализации власти, политическому диалогу и и амнистии. Базовый гуманитарный коридор будет расположен в направлении краматорск барвенкова Об этом говорится в сообщении пресс-службы МВД Украины. Сегодня-завтра министерство намерено обнародовать подробные маршруты и схемы гуманитарных коридоров для выхода мирных жителей из зоны проведения АТО. В разработке задействованы кабмин, минсоцполитики мининфраструктуры и госслужба по чрезвычайным ситуациям. В Среду-в четверг будет обьяснены официальные схемы и пути э, гуманитарного коридора, по которому э, смогут люди выходить, имея в виду, что будут получать какой-то э, уровень э, поддержки и сервиса, то есть где они смогут там выйти из э, зоны действий боев, э, там, поспать, проконсультироваться у специалистов. Ежегодная сессия парламентской ассамблеи ОБСЕ приняла резолюцию, в которой обвинила Россию в украинском кризисе. Парламентарии, собравшиеся в Баку, поддержали текст документа, в котором осуждается явное и грубое нарушение Российской Федерации суверенитета и территориальной целостности Украины. Резолюция выражает поддержку политической независимости, единства и территориальной целостности Украины. Кроме того, ОБСЕ отрицает правомочность мартовского референдума в Крыму. Бывшему президенту Франции Николя Саркози предъявили официальное обвинение в коррупции. Соответствующее решение следователи приняли по итогам 15-часового допроса. Саркози обвиняют в даче взятки и использовании служебного положения в личных целях. Разбирательство касается нашумевшего дела Бетанкур, по которому Саркози уже был под следствием. Предполагалось, что экс-президент оказывал влияние на бывшую главу концерна Лореаль, которая давала деньги на его избирательную кампанию. В октябре прошлого года саркози оправдали, теперь же его обвиняют в том, что он через своего адвоката получал закрытую судебную информацию о ходе расследования. Почти 32,5 миллиона тонн зерновых отправила Украина на экспорт. Таковы итоги 2013-2014 маркетингового года, сообщают в Минагрополитике. При этом экспорт пшеницы составил 9,4 миллиона тонн. Кукурузы 20, ячменя 2,5 миллиона. К примеру, в начале марта объемы фактического экспорта зерна составили 24,7 миллиона тонн. Это на 36,5% больше, чем за аналогичный период прошлого года. Клубничный праздник. Необычное торжество прошло в селе Лосятин. Посвящено оно урожаю сладкой ягоды. Международная благотворительная организация выбрала это место для своего первого проекта по развитию клубничных кооперативов. Теперь этот праздник отмечают в селе каждый год. Ольга Теребинская расскажет больше. Отпуск на клубничном поле. Это звучало бы заманчиво, если бы на деле не было так сложно. С 8 утра до 6 вечера более трех сотен работников собирают урожай. Говорят, это хорошая возможность подзаработать. За килограмм собранной клубники получают 2 гривны. В среднем за день около 200 гривен. Также люди радуются, что теперь у них есть шанс получить сезонную работу в Украине и не ехать за границу. Здесь у нас в Украине нужно делать такие проекты, потому что люди выезжают за границу и делают ту же работу. А чего мы должны работать для кого-то, приносить прибыль другому государству, если мы можем работать у себя в стране? И люди заработают, и все-таки будет продукция своя, наша, украинская. Она экологически чистая и вкусная. Так что надо людям давать рабочие места. Местя Проект развития клубничных кооперативов официально запустили два года назад. За это время успели обработать и засадить клубникой почти 30 гектаров полей. Используют передовые технологии. Перед посадкой саженцев поле устилают специальной агропленкой. Она не позволяет расти сорнякам, защищает корни растения и не дает испаряться поливочной воде. Система орошения, кстати, тоже проложена под пленкой. Производительность труда при такой системе гораздо выше. Преимущество такой технологии также в том, что людям гораздо легче ее собирать, поскольку, как вы видите, вокруг растения растут выше, ягоды падают на пленку, под которую перед сбором настилается солома для того, чтобы ягоды не загрязнялись а землю. Их было легче собирать и очищать от корненожки. В прошлом сезоне в селе Лосятин собрали около 100 тонн клубники. 83 тонны доставили по контракту компании-инвестору. Еще 15 продали на рынках. В этом году планируют собрать в 2,5 раза больше. Деньги, вырученные за продажу ягод, кооператив использует для расширения насаждений. Инвесторы уверены, подобные проекты позволяют украинскому сельскому хозяйству стать более конкурентоспособным. Я думаю, когда у нас есть один успешный проект, это может подтолкнуть других людей действовать и развиваться таким же образом. И также думаю, что с точки зрения европейского бизнеса Украина это рынок огромных возможностей. Ольга Теребинская, Владислав Плешаков, БТБ. На этом у меня пока все. Следующий выпуск новостей в 10. Тогда увидимся.